Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какие же скелеты в ее шкафу есть? Может быть, что-то для вас новое откроется, о чем-то вы уже знаете. Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, в каких энергиях вы сейчас пребываете. Вот знаете, почему-то мне сразу вот идет информация, что у вас очень много по жизни каких-то вот то ли страхов, неуверенности, могут комплексы проигрываться. Очень много в вашей жизни есть чего-то того, что вы не знаете, вот какие-то вот мутные моменты, да. Это может быть связано и с вашей женщиной, и по работе, да. Вот как-то еще может проигрываться, что люди вам с легкостью могут лапшу на уши вешать, да? Вот вы очень такой доверчивый человек, вот очень, может быть, даже в чем-то наивный, хотя я бы сказала, внешность у вас может быть даже грозная. Вы бываете жестким, твердым. Ну, как-то вот вас могут даже ваши, допустим, те же, если компания какая-то, компаньоны могут вот обводить вокруг пальца. Как-то настолько это вам все преподносят, что вы верите во все, понимаете? Я не говорю, что это вы там такой сякой. Нет, я никого не хочу ни в коем случае обидеть. Но вам как-то вот ваше окружение, да, постоянно как-то преподносит вот информацию искаженную, да, вот они пытаются где-то, может быть, по работе обмануть, дома там женщина, допустим, обманывала, да, ну, то есть ваше окружение, ну, не очень чистое, я бы сказала. Вот какие-то мутные моменты присутствуют в вашей жизни. Это, кстати, может быть еще связано с магией. Это может быть и магическое воздействие на вас. Вы человек очень щедрый, очень эмоциональный, да, бывает даже чересчур эмоциональный, сентиментальный. Вы, в общем-то, умеете зарабатывать деньги, неплохо у вас это получается. Вы можете даже других научить, вот если вы что-то умеете там в своей отрасли, допустим, по работе, вы можете и других, вот как наставник, да, вот быть. Так, что еще у вас происходит в жизни? Личной жизни вот я не вижу как таковой у вас. Кардинальные перемены. Да, вот у вас вышли сразу же вот кардинальные перемены с женщиной. Да, это конец этапа любви. Это конец семьи, конец отношений. Причем довольно болезненный для вас период. У кого-то он сейчас еще продолжается, у других же возможно, он уже закончился, этот самый такой острый болезненный период, поскольку это общий расклад, да, мы не забываем. Женщина, которая с вами была, большая любительница денег, да, вот у нас королева Пентаклей выпала. Она такая, что вот, ну, просто душу продаст дьяволу за деньги. Она готова, ну, настолько все рассчитывать, просчитывать в своей жизни. Я вам скажу, что она вообще в своей жизни, она шаг не ступит просто так, без расчета. Может быть, вы этого не знали, но как бы даже вот то, что она жила с вами, либо же была с вами в отношениях, это был тоже своего рода такой вот ход. Это был расчет некоторый, да? Так, давайте-ка теперь посмотрим, какие же скелеты в шкафу она прячет, да? Итак, давайте уточним все-таки, да, вот чтобы уже все подряд смотреть. Уточним, вот какой, интересно, расчет к вам у нее был. Так. Деньги, хитрость, обман. Смотрите, обман, человек притворялся таким вот любящим, ну, женщина, я имею в виду, да. У нее был расчет. Она вот почему-то считала, вот когда начинала с вами отношения, что да, поначалу, может быть, у вас не было там особо денег, ну, немного у вас, может быть, имущества было. Ну, это могли быть какие-то среднестатистические доходы, да, у вас.
Но вот у нее был расчет, она почему-то была уверена, что вы продвинетесь вот в своей отрасли, да, там, либо же фирма, либо где вы работаете, что вот она считала, вы пойдете по карьерной лестнице, и, соответственно, вырастут доходы. Вранье было регулярным. Для кого-то это может быть открытие, для кого-то нет. Может быть, кто-то из вас думает, что вот она врать, допустим, начала только, ну, ближе к концу ваших отношений, да, там за год у кого-то, может быть, за полгода, вот когда начали портиться отношения. То я вас огорчу, ребята. Она врала, она врет вообще всем и вся. Это такой человек, который без вранья, без каких-то просчетов, она, ну, шага просто не ступит. Просто она умеет врать, знаете, вот как говорят, вот если я придумаю такое вранье, что я сама в него поверю, то и другие тогда поверят. Вот она из такого вот расчета берет. Она настолько продумывает, даже тоже вранье. Она продумывает каждый свой шаг. И так она живет по жизни. Вот она с вами связывалась, она это все продумывала, просчитывала. Она знала, где, когда и в чем нужно с вами там притвориться, допустим, да, показаться такой нежной, ласковой, белой, пушистой. То есть это был четкий расчет, вот что вы продвинетесь на карьерной лестнице, вернее, по карьерной лестнице, и вы будете в полном шоколаде с ней. Вернее, она будет в шоколаде за ваш счет. Далее, еще что она, может быть, прячет от вас, да, не хочет, чтобы вы знали. Она по жизни, я вам скажу, она изменщица по жизни. Вот если кто-то не знает, да, берем валидол, карвалол там или еще какие сердечные успокоительные, смотрим расклад дальше. Смотрите, это дама, которая рождена для того, чтобы разбивать мужские сердца. Вы не единственный мужчина, который разбил сердце, вернее, которому разбили сердце, да. Она умеет очень красиво играть роль любящей женщины. Вот умеет она, да, вот когда ей нужно в каких-то корыстных целях, она умеет притвориться. Причем, ну, притвориться настолько профессионально, что, ну, не подкопаешься. Вы тоже как бы попались на эту удочку. Она разбивает сердца мужчинам. Она даже, я вам больше скажу, она не умеет и не может долго быть с одним мужчиной. Ей нужно, чтобы, ну, как минимум 2 мужчины было параллельных. Сразу она этого не делала. Она пока вот играла роль любящей, да, она переживала, чтобы, ну, не спалиться как бы. Это я уже так своими словами вам рассказываю, да, то, что я вижу, чтобы было понятно всем. Она умеет, ну вот именно лить воду в уши только так, вот сказки рассказывать, лапшу вешать, вот ну просто профессионально делает. Я думаю, что вот поначалу вы себя чувствовали как раз с любимым мужчиной, да? Может быть, ну не в полной мере, как вам бы хотелось, но, в общем-то, особых претензий, я думаю, вначале не было, но у нее был четкий расчет по поводу вас. У некоторых из вас может проигрываться, да, вот если вы, допустим, уже сходились с ней, когда начинались отношения, может быть, у вас уже были деньги, да, то, естественно, она, соответственно, чисто ради денег. То есть в любом случае, даже если у вас не было, да, поскольку это общий расклад, даже если не было у вас особых доходов, она рассчитывала, что вот именно с вами, да, вот она как бы свою такую золотую клетку сможет построить. Соответственно, если у вас уже были на момент знакомства деньги, то здесь и к бабке не ходи, она чисто ради выгоды, ради вот финансов, ради красивой жизни, да, связывалась, ну, вступала в эти отношения. Так. Давайте-ка спросим, а почему именно с вами, да, вот, ну, казалось бы, ну, полно мужчин, да, почему вот именно с вами она? Вот знаете, она видела в вас вот какой-то вот потенциал. Вот как бы это странно ни казалось, вот она видела в вас и те лидерские качества, она видела в вас способность, да, вот мастерство.
мастерство в определенном, может быть, там, ремесле, я не знаю, но то, чем вы занимались, да, она видела, что вы и хваткой обладаете, у вас есть какие-то вот и организаторские, такие лидерские качества, она это все видела, да, вот она понимала, что с вами можно, ну, схватить Бога за бороду, как говорят. Очень и очень. Очень вы такой вот обучаемый человек. Даже если вы чего-то не знаете, вы можете научиться, да, вот если у вас будет хороший наставник. Она просто это просекает. Вот именно вот сам дьявол как будто ее искушал, да, вот именно по поводу вас. Плюс ей нравились еще некоторые вот мужские ваши качества, да, вот эти вот лидерские, вот эти ваши качества, умение зарабатывать деньги, настойчивость ваша. Ну, то есть вот эти вот все мужские качества, которые присущи у вас, они очень сильно так ее сразу поманили, да. Но это не значит, что она влюбилась. Она чисто вот, ну, как бы вот расчеты, просчеты, да, вот она видела сильный мужчина, за которым можно быть как за каменной стеной, да, который имеет хороший потенциал, который хорошо к ней относится, да, который влюблен, а почему бы не взять его себе, да, вот как бы под свое крылышко. Почему его не взять? Почему не попытаться с ним там что-то построить? И я же буду жить в шоколаде, да, как бы, ну, приблизительно такие мысли вот у нее были. Я не говорю, что она, ну, прям чисто просто деньги и все. Понятно, что были у вас качества, они есть у вас сейчас, которые ее, ну, так, очень так заманили, так скажем. Очень заманили ее. Но дама, которая не ценит совершенно. Вот, да, вы вкладывались в нее, вы зарабатывали, вы ее там кружили, все ее хотелки удовлетворяли, да, все, что можно и нельзя делали. Но это не ценилось. Вот человек склонный к изменам, человек склонный к вранью. Она вот по жизни как-то живет, знаете, но она людей за людей просто не считает. Вот если это касается каких-то ее определенных вот интересов, если это касается какой-то ее, именно ее выгоды, она вообще ни с кем и ни с чем не посчитается, ни с какими затратами, ни с чьими силами. Ну, то есть это даже не эгоизм, это суперэгоизм. Я даже не знаю, какое слово подобрать, да, к этому человеку. То есть ни один мужчина, я бы сказала, ну, плакал горючими слезами от нее. Ни одному мужчине она разбила сердце. Она могла вот еще даже и до вас, она и при вас разбивала сердца, да, может быть, для кого-то это будет открытие. Она разбивала сердца. Вот такие дамы, они очень любят флиртовать с мужчинами. Может быть, вы замечали, кстати, за своей бывшей, напишите в комментариях, да, она могла даже вот при вас, вроде бы муж там рядом, да, мужчина вот мой рядом, но она могла при вас флиртовать с другими, она могла строить глазки, да, потом говорить, да, я ничего такого не делаю, там, да, вот просто так надо, может быть, по выгоде какой-то, может быть, он скидку там какую-то сделает, либо еще что-то. Ну, то есть может еще проигрываться, что даже при вас вот она строила глазки. А можете себе представить, что она творила, когда, ну, вас рядом не было. Есть ведь такие женщины, и довольно часто сейчас встречаются, которые, ну, в наглую просто начнут и лезть, и приставать к мужчине, и предлагать там, и пошли в гости, и так далее. Ну, то есть с вытекающими последствиями. Ну, то есть это женщина, вот, ну, я даже не знаю, вот каким словом ее назвать, да, чтобы описать ее сполна. Ну, то есть, я думаю, вы сейчас в шоке по колено некоторые будут, да, вот, когда человек, которого ты любишь, в которого ты вкладываешься, надеешься прожить долго и счастливо, может быть, там, ну, до конца жизни, да, а оказывается, что есть камень за пазухой, есть какие-то ухажеры, да, которым она параллельно с вами, она разбивает сердце, да, она увидела там один ухажер, допустим, денежку давал, либо подарки, она с ним бывала, ходила направо-налево, да, прыгала к нему. Что-то ее начало не устраивать, все, она отшивает, она разбивает сердца, она не думает, что она делает людям больно. Вот как-то вообще ее это, ну, не колышет абсолютно.
Поэтому вот такая вот, ну, как говорят, пригрел змею на груди, да. Вот такая дама, к сожалению, не очень приятный такой расклад, да, ну, иногда полезно знать такие вещи, да, может быть, чтобы не совершать чего-то подобного в следующих отношениях, да. Может быть, для того, чтобы, ну, не вкладываться, не растворяться в партнере. Я это уже неоднократно говорила и в своих видео. Но не нужно растворяться и отдавать себя сполна. Это никогда и никто не оценит. Да, это нравится, это приятно. Нужно всегда иметь грань. Вот иметь грань, да, вот эту грань дозволенного. И не давать другим переходить эту грань, да. И не забывайте, что к нам относятся так, как мы это позволяем. Один раз к вам отнеслись плохо, вы позволили, вы промолчали, да, вы там где-то перенервничали, переплакали, там, я не знаю, перестрадали, но это женщины больше переплачут, да. Это повторится, ну, 100% это повторится второй раз и третий, пока вы не пресечете. Поэтому будьте бдительны, будьте внимательны. И в следующих отношениях уже, ну, как-то дозированно, что ли, вкладывайтесь. Понятно, что это безумно приятно, да, хочется и вкладываться, и дарить, и задаривать, если это любимый человек. Но не забывайте про себя, любите себя, ребята, любите себя, и тогда вас будут любить другие. Это такое, знаете, вот, ну, золотое правило. Золотое правило, которое вы должны вот помнить, которое даже вот ночью вас разбуди, вы должны знать. Вот любите себя, и тогда вас будут любить окружающие, потому что, ну, по-другому никак. Просто люди будут и дальше борзеть, наглеть, пользоваться вашей добротой. А вы дальше будете отказывать себе во всем, да. Но это все здорово, да, когда любимый человек. Но как-то это все должно быть в унисон, а не в одни ворота. Поэтому смотрите, не позволяйте еще обманывать себя. Да, это непросто, да, это сложно. Да, много наивных, доверчивых людей, и казалось бы, ну а как не верить любимому человеку, да? Но, тем не менее, включайте интуицию. Может быть, где-то что-то и проверить надо, да? Тем более, если вы обжигались уже, я думаю, вот эта вот пословица «доверяй, но проверяй», она работает со всеми. Не позволяйте вот именно вот эту вот лапшу себе вешать. Да, вот. Как говорится, я люблю макаронные изделия, но не в таких количествах, да. Поэтому будьте осторожны, будьте бдительны. Я не говорю, что не нужно не любить, там, не вкладываться, нет. Но все должно быть дозировано, все должно как-то быть аргументировано, да, любить себя, любить своего партнера. И это должно быть, конечно, обоюдно. И отдача обоюдная должна быть. Тогда вот будет оно все вот как пазлы сойдутся. Когда вы отдаете, вы получаете. Это как-то вот энергообмен, взаимообмен происходит. Поэтому это вроде бы и просто, и в то же время очень тяжело, да. Да, говорить это просто, конечно, но реализовать далеко не у всех получается. Отсюда и множество разводов, отсюда множество недопониманий, проблем в отношениях и в семьях. Вот такие вот дела. Поэтому с очень непростой дамочкой вы проживали свою жизнь, свои годы. У кого-то это лучшие годы прошли, да. Вот судя по вашим комментариям, я вижу, что... Вернее, не вижу, а читаю, что вы некоторые по 20, по 30 лет прожили, да, а потом она ушла к более молодому, допустим, либо же к более обеспеченному. Это, конечно, ужасно больно, да, это надо пережить, переболеть, перестрадать, но от этого никуда не денешься. Поэтому делайте работу над ошибками. Думайте о себе, любите себя, да, вот все равно в приоритете должен быть вот, ну, я, да, вот каждый из вас, вот я люблю себя, да, вот начинаем любить себя, все начинаем с себя, а потом уже любим других. Интересно должно быть самому с собой в первую очередь, а потом уже подтянутся и другие. Вот такой был расклад, немного психологический, в чем-то философский.
Кому понравился расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!